was it нам надо, чтобы под охраной было, почему, чтобы мы как-то сохраняли свои права. Я говорю, хорошо, но говорю вам для начала надо юридически и эти вопросы по застройке, по всем решаются либо э, в суде, что, ну, более это, либо на Киевсовете. То есть провели общественное слушание, мы заключили с людьми здесь договора на охраны автомобилей, установили здесь один стационарный пост охраны, он тут функционирует вот уже месяц, и получается следующая ситуация. Заезжает застройщик, который представляют ну, вот его экраны и все остальные. Он заезжает, у него, есть? у него он показывает документы, передает их органам внутреннего дела. Эти органы, эти, видел? Да, органы милиции. Видела, вот в милиции задаете вопросы, они приезжали. Вот. С утра приходят активисты. Я говорю, люди, ну то есть как бы, если вы сейчас начнете кидаться, не дай бог, живу, здесь машины под охраной, ну, у ну, меня один пост охраны не выдержит. Я Но ведь было очень тихо города, и спокойно, не никто ничего не делал. Это вы тут Я получили. Подождите, я был, подождите. Мы приехали до этого. Вы же тут не стояли, не уходите. Я знаете, была утром, не стояла. Не сегодня. Мы приехали не сегодня, это понятно, и уже приезжают третий раз. Мы сегодня были. Поэтому... Ну, сегодня это, это, понятно. Вы пришли, потому что вам кто-то позвонил. Потому что я увидела. Вы ну, можете, можно как бы, поговорить, иметь уважение конечно, к другим людям. Конечно. Получается, у нас, помимо этого, ну, вот, посмотрите на колени, у нас получается еще столкновение с, то есть, с этой вот теми людьми, которые приезжают вот отдельно. То есть мы стоим, мы пытаемся людей просто, чтобы ну те техника, которая здесь шла и все остальное, чтобы они не, скажем так, не поцарапали машины. У меня я не могу препятствовать законным требованиям сотрудников милиции, решением Киев, совета и все остальное. Единственное, что я могу сделать, это не допустить по порче того имущества, которое находится здесь. И вот здесь я уже два часа сижу и объясняю, что мы не выступаем там на стороне застройщика, даже не знаем у телефона сегодняшнего. Мы просим соблюсти охрану общественного порядка на данной территории согласно закону про охранную деятельность, по которому мы, мы имеем полное право. Вот и все. Хорошо, как договориться с людьми, как решать эту а, проблему? Значит, вы люди вот должны решать. Люди значит, насколько, смотрите, люди когда люди люди согласно статута города Киева, вся земля, которая находится на территории города Киева, принадлежит людям. Киевсовет имеет представительскую функцию и распоряжается данной землей. Если будет решение Киевсовета, убат меня, застройщик не застройщик и выпроваживаем эти тушки с этой площадки. Ну, вот, поэтому Титушек они называют? Скажите. Ну, титушек они называют всем, кто его они не знает, ну, на самом деле То есть, э, на самом деле, представители те, той охранной структуры или кто это вообще люди, с которыми мы столкнулись они не имели ни форм, ни удостоверения Поэтому я просто, ну, знаете как называть, мы приехали официально, мы предупреждали об этом людей, мы уже, мы уже третий раз пытаемся остановить уже эту тему Но, вы поймите правильно незаконно противодействовать не может. Вот. И возвращаясь обратно к тому же вопросу, либо решение Киевсовета, либо перех... вопрос переходит в суд. То есть, когда законное решение принято и в совет не поддержит. послушайте, я не являюсь, скажем так, активистом этой территории. Я охраняю те автомобили. Вот, я, вот видите, вот эти да. вот автомобили находятся под, моей, под охраной моей фирмы. И я за них переживаю. Чтобы, знаете как, не все люди, ну я не говорю, что там кто-то плохой конкретно, да, но не у всех может быть, у кого-то может быть слабая психика, у кого-то сильная. Я знаю, что перед идущим здесь были разборки. Так тут забор летел, огонь горел и еще что-то. Поэтому мы просто попросили людей, отойдите. Приехал застройщик, начинает ехать техника. Стоят милиция, милиция им не противодействует. Действует. Значит что? Значит, документы у человека чистые. Мы что можем сделать? Мы противодействовать им тоже физически не можем. Тем более у нас уже настолько вот саму самооборону и всех остальных. нас Мы на самом деле иногда нас ну, попадаем в те, ситуации, в те ситуации, когда мы вроде как бы стараемся и защитить людей, а нас получается еще и сверху полевая. Хорошо, вы сказали, вы знаете этих людей. Кто это? Это самообороны города Киева, представители Майдана. Алексей, Я вам Они обозначены давайте, под молокой. Давайте сделаем таким образом. На самом деле... Сколько человек в вашей фирмы э, находится сейчас на арестовке? Именно представители фирмы, два охранника. Давайте с помощью ваших двух охранников, с помощью дарвинской громадской варты, громадянской варты и тех жителей, которые находятся здесь, мы вот, э, поможем убрать отсюда тех ребят, которые не представляют вашу охранную фирму, не представляют местных жителей, я так понимаю, не представляют застройщиков. Вот они здесь просто что-то охраняют. Если что? у вас есть возможность, Значит, если у вас есть возможность влиять на их э, решение, пожалуйста, попросите, чтобы они покинули эту территорию. Местные жители, а, это да. именно те люди, которые ставят эти машины. Они свои машины бить не будут. Поэтому давайте Значит, мы попросим. Оборона в никто случае не выступит против людей никогда и никак. Дело да, что самооборона защищал людей не на Майдане и будет защищать дальше их, насколько она сможет. Сегодня они происходят и в Айдаре, добровольческие батальоны для того, чтобы они приехали сюда, чтобы дать Видите, машина заезжает. Да. Вот какой вариант Ваши того, что сейчас Алексей, у нее что-то не кидают. Подождите, никто никуда ничего не кидает. У вас Вы есть два видите. охранника. Да. Вот оставьте здесь двух охранников, остальных выведите за территорию. Хорошо. Население мы оставляем два охранника. Население. население тоже... Население Интересно. и население тоже уходит для чего? Потому что, ну, не дай бог что-то, я отвечаю за это в договорном отношении. Я отвечаю есть, Давайте за мы попросим, за... ребята. Давайте, я не Представьтесь, против. Представьтесь, пожалуйста, пожалуйста, на камеру, чтобы да, вас Да, руководитель охранного предприятия Центра безопасности